Изысканный аромат из цеха розлива не выветривается никогда. Здесь, на небольшом винодельческом предприятии вблизи Басарабяски, производят, разливают и упаковывают вина самых разнообразных марок. Савиньон, Шардоне, Мускат, Каберне, Пино Фран, Розе. Эти названия, звучащие как музыка, напечатаны на этикетках бутылок, которые вскоре появятся в супермаркетах и в винных картах ресторанов Европы, США, Китая и других стран мира. Одним из секретов успешной торговли басарабяские виноделы считают умение соответствовать запросам покупателя. Наши европейские друзья очень любят полусладкие и полусухие вина. Это у нас Словакия, Германия, Польша. Кроме этого, мы поставляем вино в Казахстан, на Украину, в Белоруссию, в Литву, в Латвию. Очень большие партии уходят у нас на Китай. Они любят такое вино. Мы разливаем на Америку также сухие вина и полусладкие вина. Виноделы отлично понимают, что значит завоевать хорошую репутацию за границей, и стараются производить только качественное вино. И первый шаг на пути к этому – использование качественного сырья. Чтобы не зависеть полностью от поставщиков, несколько лет назад руководители предприятия решили заложить собственные виноградные плантации. Таким образом, здесь получился замкнутый цикл производства. Мы гордимся тем, что есть и наши плантации. Здесь можно управлять процессом и нагрузкой на куст, и периодом уборки, и подкормки, и все процессы контролируемые. То, что раньше мы там ходили кошелкой, собирали там по рынку, это никогда нельзя было контролировать процесс. А основа продукта, качество продукта, это начинается на плантациях. Вот есть и рынок сегодня, надо сказать, и китайский, и американский, и европейский. Есть и плантации, есть и переработка, есть и коллектив, специалисты, те, которые там это умеют, уже набили шишек, набили руку, и у них все это получается. Сентябрь для виноградарей и виноделов – самый горячий месяц. Идет уборка винограда. В последнюю очередь убирают поздние технические сорта – Мерло и Каберне. Пользуясь редкими теперь погожими деньками, бригада виноградарей работает на плантациях предприятия Басавин, торопясь собрать то, что подарила им природа и во что сами они вложили труд, знания и душу. Год очень удачный для виноградарства в этом году. У нас получается где-то с гектара 11 тонн, но может быть чуть-чуть больше, в конце уже мы будем точно знать. И мы довольны этим годом, урожайностью очень довольны. Качество винограда хорошее. Собранный с виноградников урожай сразу же отправляется на винзавод. Здесь для каждой партии сырья проводятся пробы на содержание сахара. Первый виноград, который мы начали перерабатывать, Шардоне Мускат белый, имел сахар от 18% и выше. Если температура воздуха падает, то и уровень сахара снижается. А так как сейчас еще тепло, то сахар в мусте достигает 23% и даже больше. Большинство сотрудников предприятия работают здесь десяток лет и более, став виноделами высокого уровня. Они точно знают, чтобы получить вино экстра-класса, важно направить на переработку только здоровые ягоды правильных сортов и затем соблюдать все технологические процессы винопроизводства. Результатом этого является огромное количество медалей, которые завоевали вина из Басарабяски на различных международных выставках. Так как значительная часть продукции идет на экспорт, ее качество необходимо подтверждать специальными сертификатами.
Но владельцы винодельческого предприятия утверждают, что европейские стандарты не предполагают соблюдение каких-либо невыполнимых условий. При этом рынок более стабилен и предсказуем, нежели российский. Рынок очень емкий, очень стабильный, платежеспособный, дисциплина. И мы понимаем, что рынок просит, они платят за продукт, который они просят, и мы вырабатываем то, что сегодня требуется по тому уровню качества. И слава Богу, что уровень качества нашего вина сегодня соответствует всем стандартам. Объявленная в июле 2014 года Россией эмбарго на поставку молдавской плодовочной продукции и вин сильно ударила по молдавским виноделам. Однако почти одновременное внедрение соглашения о свободной торговой зоне с Европейским Союзом позволило им исправить ситуацию. В течение нескольких лет свои рынки сбыта смогли диверсифицировать не только крупные, но и более мелкие винодельческие компании, такие как Basa Vin. Последние 3 года мы, наверное, интенсивно занимались этим, и на сегодняшний день уже пришли к тому, что рынки довольно кардинально у нас поменялись. Есть консультанты, которые помогают в этом направлении. Это новые взгляды на некоторые вещи, это секреты, которые обычно никто не расскажет. Как отметил Игорь Драгнев, внедрение соглашения о свободной торговой зоне с ЕС дало стимул молдавским предпринимателям к тому, чтобы инвестировать в свое производство. Как следствие, это способствовало повышению конкурентоспособности продукции. Посол Латвии в Молдове Атис Лоц считает, что молдавские вина не уступают по качеству итальянским и французским, но они нуждаются в более активном продвижении. Думаю, что виноградческая промышленность и виноделие прошло очень большой путь с того, как это все было, например, в конце 90-х годов. И сейчас вместе с договором и по свободной торговле ассоциации с ЕС, да, есть возможность экспортировать вам ваши прекрасные вина в европейские страны. И я сам убедился, что в Риге они представлены. К сожалению, да, это тоже я воспринимаю как личную задачу, да, что эти вина мало знакомы. По качеству они и по вкусовым качествам они лучше, да, чем даже традиционные экспортеры, да, но их мало знают. Так что возможности у Молдовы тут огромные. И я желаю, чтобы мы вместе использовали эти возможности. Уроженец Италии Росарио Ди Бласио, побывав на предприятии в Басарабяске, также по достоинству оценил вина, которые тут производят. Впечатление о вине, которое мы попробовали здесь, у меня самое позитивное, потому что у него есть свой характер, цвет, вкус, и оно живое. Как вы считаете, могут ли молдавские вина конкурировать с итальянскими на рынках? На сегодняшний день нет, но хочу сказать, что вы движетесь в правильном направлении. Качество ваших вин хорошее. Не это является причиной того, что вы не можете конкурировать с итальянскими производителями. Дело в цене. В Италии можно купить хорошее вино за 2 евро. Если взять винзавод из Молдовы и перенести его в Италию, тогда можно говорить о настоящей конкуренции, потому что исчезнут транспортные расходы. Гостей на винодельне умеют принимать, и они бывают здесь довольно часто. Истинные ценители вина могут продегустировать самые разные сорта напитка, ставшего своеобразной визитной карточкой Басарабяски. Este o expoziție foarte importantă pentru nu numai sudul Moldovei, dar pentru raionul Basarabeasca, pentru că Здесь производят замечательные вина. Мы смогли убедиться в этом на дегустации, в которой приняли участие и представители дипмиссий. Благодаря этим винам наш район становится известным не только в Молдове, но и во многих странах, куда экспортируется продукция винзавода. В США, Европе, Китае и так далее. Nu numai în Republica Moldova, dar în foarte multe țări, cum sunt astăzi am auzit spre mirare că vinul de la întreprinderea dată pleacă spre Statele Unite, Slovacia, China. Basa Vin – единственное винодельческое предприятие района. На ежегодном фестивале вина его представители всегда с гордостью демонстрируют свою продукцию. Это продукт
не сравним ни с чем. Он просто называется вино. Это божественный напиток. И приносим в каждой семье, в каждом доме, все застолья у молдаван только в присутствии данного напитка. И он всегда отражает настроение, веселье и здоровье всем, кто его употребляет. По мнению руководителя предприятия Валерия Драгнева, развитию винодельческой отрасли в Молдове должно уделяться особое внимание. Это, наверное, единственная отрасль, которая может вывести на мировой уровень Республику Молдова. Это продукт, узнаваемый уже от Дальнего Востока, Китая, Азию и Европа. Мы покорили мир. В планах у владельцев винодельческой компании развитие в регионе агротуризма, который в последние годы стал набирать в нашей стране популярность. По их мнению, Басарабяска может стать довольно интересным направлением, если правильно оценить потенциал района и уметь грамотно преподнести туристам все его преимущества.